Нежный, упоительный венский вальс представил коллектив шестой школы. Споров по поводу выбора номера не возникало, ведь уже четыре года на базе школы проходит венский бал, который является визитной карточкой этого заведения. Да, репетировали около месяца. Сказать, что очень тяжело, наверное, не очень, благодаря уже нашему опыту четырехлетнему. Чего ожидаете от сегодняшнего мероприятия? Не знаю, какого-то позитива такого больше праздника перед 8 марта, конечно, в канун нашего праздника. Примерно 8 лет назад в городе проводились смотры художественной самодеятельности среди педагогов, которые организовывал профсоюз работников образования. Традицию решили возродить. Первый в этом году фестиваль талантливых педагогов прошел в ЦДЮТ. Я всегда знала, что наши учителя не только замечательны и, и воспитатели, не только замечательные, как профессионалы своего дела, но еще и талантливые люди. Вы сегодня обратили внимание, они прекрасно поют, они великолепно танцуют. Ну, то есть я думаю, что все, кто пришел сегодня к нам, получат истинное удовольствие от наших выступающих. Поздравить с возрождением традиции, а также с предстоящим женским днем от имени городского головы пришла заместитель мэра Юлия Дойнова. Все такие традиции, которые уже мы начали у этом учебном году, мы обязательно будем продолжать. Це і матеріально-технічне оновлення наших шкіл, дитячих садочків та позашкільних закладів, це і надбавки, які отримують наші педагоги у наших школах, це і та традиція, та, те, що для дошкільних навчальних закладів, вихователям ми за січень та лютий вже у березні поточного року заробітна плата, підвищення тарифних розрядів. Я хочу вам сказати, що ми будемо робити все те, що вам. треба и чтобы наши педагоги были На фестивале были представлены разные творческие номера, однако большинство были пропитаны патриотическим духом и любовью к своей стране. Яркие воспитатели детского сада номер 36 пели на сцене от души, заряжая зрителей позитивом. Ідея прийшла ну, дуже довго вибирали, думали, що, як. Ну, так як ми дівчата з України, ми пісню яркою взяти, вибрати. Ми дівчата з України, от ми її і спіли. Ми вчителі третьої школи готувалися до цього свята, попідготували пісню. Де ж, де на світі є така земля, як Україна. Ми чекаємо від цього концерту такого позитиву, щоб всі. Были веселі и щасливі, И чтобы на нашей Украине действительно был мир. Вот такой земли, как у нас, ніде не мая. Мы любим свою Украину. На фестивале все участники – победители. Огромная работа, часы тренировок, репетиций, чтобы их номер принес радость зрителям. Все участники были награждены сладкими призами и денежными премиями от профсоюза работников образования.